175 мешканців Донецької області виявили бажання покинути регіон та евакуюватися до Рівненщини 14 серпня. З них 41 дитина та 19 осіб з інвалідністю. Про це повідомляють у Донецькій Ова. Більшість цих людей жителі Покровського району. Люди кажуть, наважились на евакуацію через постійні звуки вибухів та безпекову ситуацію навколо смірна града. Мамою Ну, як змінилось. Звісно, люди виїжджають, бояться. Бояться очі бандешка. Всі виїжджають, мага Лекарства, може лекарства может больница больниця закритися, у нас не будет лікарства, поэтому ехать. Пані Любов також мешканка Мирнограда. За її словами, покидати рідну домівку зовсім не хочеться. Проте життя важливіше. Напряжена ситуація, світ виключили вчора на цілих 12 годин. Ну, да, не до сих пор. Ну води теж проблема з водою. А та кожний день слышно, слышно эти вибухи. Ситуація на Покровському напрямку змінюється чи не щохвилини. Доля цього краю хвилює всіх його жителів та мешканців за межами регіону. Люди масово їдуть, проте з великою надією на найскоріше повернення додому. Как, не знаю як у кого, як. У меня все, просто поначалу даже не хотела уезжать, но все ночи сейчас бессонные, потому что с 12 часов ждешь, начинается что-то. И это очень тяжело и морально, и психологически, и, тоже, и сердце, и уже знаете, утром уже ты себя не чувствуешь человеком. Так что думаю, ну надо немножко передышку дать себе. А как дальше будет, мы не знаем. Будем надеяться на лучше. Может быть, мы скоро вернемся. Ну, конечно, тяжело. Ну, конечно, больно. Там кошечка осталась наша. Муж остается. Ну, деваться некуда. Вот он чуть-чуть потерпит. Может быть, с кошечкой тоже поедет. Потому что сложное. Самое главное, моральное. Морально очень тяжело. Даже месяц назад ты можно пройти по -про проспекту где-то там, пройтись и чувствуешь себя как-то так бодро, забываешь, там кафе открытые, люди с детками гуляют. А сейчас, вот, вот меня еще это подтолкнуло, потому что вот неделю назад буквально иду, и не души. Ну, за го начали стрелять сильно, конечно, сразу си, сильно, а потом еще сильнее. Приехал сын в своем доме, у меня живет, приехал, на, на машине меня забрал к себе, в них побыли, а там начали так бахать ночью, что вообще, кажется, сейчас дом развалится, все. И когда мы уехали, мы, конечно, это невестка с сыном уехали в этот в Луцк. Угу. в что ехали. А я осталась э, с другим ребенком, с другим внуком. Мы переехали в Миноград. Внук э, снял квартиру, сам пошел. Ну, это где-то недели где мы там побыли. А потом вот здесь, в Покровске, он нашел квартиру, ему предложил парень. Ну, хорошая квартира, трехкомнатная. Угу. Если вот это не стреляли, мы б там тут и были. Ну, стреляют же сами, знаете как. Сами знаете, бахкает, бахкает. Меняется в худшую сторону, поэтому терпела, сидела до последнего. Но страшно, поэтому решила уезжать. Это влияет на здоровье сразу, потому что ночи очень страшные, и потом я чувствую, что я начинаю заболевать, поэтому надо уезжать. Муж не захотел, остался. Сказал, буду сидеть до последнего. Ну, свой дом как бы. А там Следом может поедет, поэтому тяжело, тяжелее и тяжелее. Эмоционально очень тяжело, очень тяжело расставаться. И не знаешь, то ли ты в одну сторону едешь, то ли приедешь, не будет вообще руины, ты или еще что-то. надеемся на лучшее и хочется вернуться, конечно. Олександр эвакуируется з Донеччини вдруге. Человек Каже в прийняв принял такое решение за дітей. детей. Едем в эвакуацию, так как слишком стало очень громко. Как бы безопасность детей в первую очередь, ну, не первый раз выезжает. Выезжали в 2002 году, выезжали, но решили вернуться, потому что было тихо, спокойно. А сейчас сильно громко. Ну, дети тоже переживают, боятся. Ну, как бы за их жизнь и переживали. Ну, поедем туда, куда, где расселят пока, там будет видно. Тревожные, да, стали дети. Вот, но в это время, последний, последний месяц, вот этот, они очень такие, неадекватно себя ведут, скажем так. Потому что, как бы, все же оно ж, по ночам громко, сильно громко, особенно где мы жили, на родинском мы живем, же, сильно громко там. Поэтому, как бы... А й що тут далі буде? Що, хто його стать фонд приближається? Ні роботи, ні заробітка, ні нічого. А на що дітя обязательно, это в будь-якому випадку дітська життя дорожить всього. Наступні рейси евакуаційного потягу до Рівненщини заплановані на 22 та 30 серпня. Записатися на нього можна за номером телефону 0800 500 121. Не зволікайте та не нехтуйте власною безпекою. Евакуація рятує життя.